bombers. Давай, не быстрей. Будет. I'm in charge. Погнали. Another round. Погнали. Brawn and Давай. Троечка. Не забывайте подписываться на канал, ставить лайки. Так, мы с Стасом будем снимать больше видеороликов по Brawl Stars. Ой, куда я сам ловлюсь? Whoopsie. Whoopsie. Вот ты. Где можно спать? Все равно мы сдохнем. Прощай! А я куда быстрее хочу? Не банки выпустили. I'm ready to serve. Пушка, знаешь как? Кстати, знаешь как? А? Нет. Ике. Как мою лезешь, я рекламирую зайчика.
Давай, братан, решающий момент. Погнали играть. Там чувак, у которого тут вроде бы знак или что-то там. Ой, это идти довольно сильно. Стас случайно отключился от нашей связи. Увы. Но, а мы делаем пранк. Пока я все делаю, я предлагаю вам поставить ее на паузу и сгонять и писаться на мой но я думаю, что мы на этом будем прощаться. Хоть мы нифига в карточке не играли в одну. Но я желаю вам всем удачи и всем пока-пока.